Ремонтировал как-то рейку на X-Trail 31. Значит, когда собирал, сразу человеку сказал, что рейка получилась очень плохо и ходить она не будет. Ну, человек поездил, потом поменял в итоге на новую, сказал, через неделю застучало. Ладно, смотрим. Смотрим, что стало с рейкой. Значит, на рейке были вот эти вот тяги на червячных хомутах. Я так всегда делаю, все нормально с ними ходят. Так, смотрим. С вот этой стороны. Со стороны, так сказать, червяка. Вот она, моя смазка. Вся достаточно чистая, все блестит, все нормально. Здесь с этой стороны. Смотрим с другой стороны. А с другой стороны у нас вот такая вот красота. То есть следы ржавчины. Причем ржавчина была еще тогда, когда я эту рейку разбирал. То есть это я все счищал мелкой наждачечкой, ну насколько это позволяло. И я еще тогда сказал человеку, ходить рейка не будет. Ну, человек сказал, денег нет на новую, ставим как есть. Ну, в итоге сейчас, так, у меня одной рукой не получится. Ну, немножко здесь болтанка. Так, попробую сейчас подопру. Ну, чуть-чуть люфтец есть. Небольшой, но есть. Ну, опять же, 25. Вот такая вот поверхность. За неделю сточить капролон, ну, получается, наверное, даже может. Ладно, сейчас разберем, посмотрим. Разобрал рейку. Вот моя чистая смазка, которую я добавлял. Так, я туда вот такую вот выпил, хорошая смазка. Вот она тут есть. Упор роликовый. Честно говоря, вот эта конструкция с роликовым упором очень-очень не любит износ рейки. Ну, кстати, вот даже на самом ролике. Ну, это ладно. Я говорю, человеку я сразу сказал, что ходить не будет, как она отрегулировалась. И вот это. Причем вот этот момент, если приглядимся, смазка-то она чистая на этой вот ржавой поверхности. Но сама поверхность изначально была ржавая. А если ржавчина пошла? Кстати, по втулке. Человек мне сказал, втулка, говорит, разбита. То есть вот рейка полностью, вот она вытащенная. Рейка там-то. Я пытаюсь ее... Так, ладно. Не выпадывает. Разбитая втулка. Пытаюсь... О, ладно, вот так она зашла. Дальше. Ну, в целом держится и вполне себе нормально. Вот. Не выпадывает. Вот я ее всячески трясу. То есть она вот одной рукой ее держу. Здесь вот она, там ничем не держится. Ну, по чуть-чуть вот идет, если вот совсем уже сильно. Ну, как бы она же не должна закусывать. Она должна ходить. И ходит она достаточно туго. Но вот эта беда, о чем я и говорю. То, что рейка изначально была ржавая. Вот с этой стороны. И, ну, нельзя ее было оставлять. Человек сказал, ставим как есть. Сколько проходит, столько проходит. Да. Мне он, правда, заявил, что я ему не сказал, что рейка дефектная там или еще что-то. Ну, короче, как бы то ни было, к чему я это рассказываю. Во-первых, чтобы человек на меня не думал ничего плохого, того, что он обо мне подумал. Вот. Здесь моей вины здесь абсолютно никакой нет. Нет, вру, есть моя вина. Моя вина в том, что я не настоял на замене рейки изначально. То есть надо было сказать, извините, ваша рейка восстановлению не подлежит. Вот. Возможно, такая рейка бы ходила бы, если бы у нее конструкция упора была бы клиновая, обычная. Но здесь вот этот роликовый, с вот этим вот мелким, вот этими мелкими пружинками. И, честно говоря, он толком особо не прижимается. Плюс эта рейка изначально плохо отрегулировалась. Что значит плохо отрегулировалась? У нее выработка вот с этой стороны, со стороны упора, вот упор рейки, на рейке выработка дугой. То есть вот такая вот. В середине яма, с краев получается нормальный диаметр. Что это значит? Это значит, что рейка не поддастся регулировке. Она будет в среднем положении легкая, в крайних положениях ее будет закусывать. В среднем положении она будет стучать, в крайних будет закусывать. То есть такие рейки это однозначно только замена. О чем и было владельцу автомобиля сказано сразу, но, к сожалению, вот владелец решил сэкономить, а виноват гаражный Вася. А вот для чего снимаю этот ролик?
посмотрите, пожалуйста. Те, кто будет обращаться ко мне на ремонт, сразу примите вот это как данность. Если рейка ржавая, только замена. Никакие шлифовки, полировки, проточки и прочие извращения здесь не помогут. Только замена. Тем более, если здесь есть выработка вот так вот дугой в этом месте на самой рейке. Всего доброго.